Не крестить нам с тобой детей и не ездить весной на дачу. Не встречать мне тебя у дверей и не решать с нашей дочкой задачу. Не носить мне твою фамилию и Новый год вдвоем не встречать. И не создать нам семье идиллию. Да и уже ничего не создать. Нам просто давно уже не по пути. Тебе лучше с другой, я знаю. Ничего. Мне не сложно уйти. Я частенько людей теряю. Может, стали чуть взрослее, может быть, поумерили пыл. Я прошу, одевайся теплее. Не хочу, чтобы ты простыл.